Наличие шумов в сердце у малыша определяет врач при прослушивании стетоскопом. Такая особенность встречается нередко и может возникать по нескольким причинам. Рассмотрим, по каким именно и что в таком случае делать. По характеру шумы можно разделить на патологические и невинные. Вторые возникают вследствие появления добавочных хорд сердца, но при этом не нарушают его работу. Патологические имеют место в результате наличия открытого артериального протока, стеноза легочной артерии или дефекта перегородки. Все эти заболевания имеют характерные симптомы и диагностируются без особого труда. Шум в сердце у новорожденного – причины и лечение. Зачастую шумы у грудничка определяются после рождения при осмотре. Если малыш нормально развивается, активно набирает вес, имеет нормальные показатели по анализам, то повода для волнений нет. Однако наблюдение врача периодически требуется. В случае, когда шумы не пропадают в течение долгого времени, нужно будет сделать ребенку кардиограмму и посетить специалиста. Причинами сердечных шумов могут быть аномальная хорда или трабекула – это дополнительные нити в полости желудочка в сердце, давление на сердечные сосуды со стороны лимфатических узлов и тимуса из-за быстрого роста организма, неправильно расположенные хорды левого желудочка, пролапс митрального клапана, низкий гемоглобин, рахит, инфекция в организме. Все вышеперечисленные причины, как правило, не оказывают влияния на нормальную работу сердца, но все же требуют наблюдения со стороны родителей и специалистов. Обычно большинство из них с возрастом проходит сами собой, но если малыш отстает в развитии от других сверстников, то необходимо детальное обследование. Во время осмотра ребенка врач должен прослушать сердцебиение и исключить основные симптомы сердечных заболеваний. Одышка, нарушение пульса, низкий уровень кислорода в крови, синеватый цвет кожных покровов. Также оценивается угроза возможности развития у малыша заболеваний сердца в соответствии с генетической предрасположенностью, особенностями протекания беременности и образом жизни родителей. При первичном обследовании по показаниям назначается кардиограмма и УЗИ. Если есть повод думать, что имеет место порок сердца, необходимо проведение ЭХКГ. Шум в сердце у новорожденного ребенка обычно не требует лечения, если он носит функциональный характер и не нарушает работу сердца. Все зависит от причин его возникновения, результатов обследования и индивидуальных особенностей организма малыша. Если кроха себя хорошо чувствует и нормально выглядит, то достаточно через месяц-полтора пройти повторный осмотр. Если же налицо порок сердца, то при слабой выраженности достаточно будет медикаментозного лечения. В более тяжелых случаях показано хирургическое вмешательство. Метод лечения определяется только врачом.